свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Вот то, что мы встали, это благодарение Богу. Что мы встали, то, что мы имеем сегодня здоровье, это также благодарение Богу. Так что никогда не переставай благодарить за то, кто Он есть, и за то, что Он совершает в твоей жизни. Даже за маленькие, которые тебе кажутся, что они уже как за положенного. Благодари. Потому что иногда мы, знаете, пока как бы пальцы есть, особо не замечаешь, ну, один только начал болеть, ты тогда понимаешь, Боже мой, как это важно, что он не болеет, оказывается. Поэтому, казалось бы, все нормально, благодари за то, что есть. Никогда не принимай, как за положенного, то, что у тебя есть. Потому что за все, это милость Божья, что ты это имеешь. Аминь. Поэтому давайте просто просим свои руки к небесам, будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя, спасибо Тебе, Господи Боже. Величаем Твое имя и превозносим Тебя. Ты наш Бог, и Ты здесь. Нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе, драгоценный Бог. Мы склоняемся, Господь, перед Тобою в это утро. Господь, в этот воскресный день мы хотим сказать Тебе спасибо. В этот воскресный день мы хотим поблагодарить Тебе, Господи Боже, за Твою милость. Мы хотим поблагодарить Тебя, Господь, за благодать Твою. Мы хотим поблагодарить за то, что Твое Слово живо и действенно. Мы хотим поблагодарить за здоровье, которое Ты даруешь нам, за наших детей, за родственников, за родителей, Господи Боже. Мы хотим поблагодарить друг за друга, Господи Боже, за то, что мы вместе, мы церковь, мы семья. Господи, хотим поблагодарить за то, что Ты есть у нас. Это самое важное, Господь. Это самое важное. То, что мы знаем, что у нас есть Бог. У нас есть Бог. И наш Бог жив. И наш Бог не молчащий. Наш Бог сегодня говорит к нам. Наш Бог сегодня творит чудеса. Наш Бог сегодня не перестал исцелять больных. Наш Бог сегодня тот же самый, который восполняет нужды святых. Наш Бог тот же самый, который сегодня утоляет жажду. Наш Бог тот же самый. Господи Боже, слава вся да будет Тебе. О Господь, благодарим Тебя, Господи Боже. Благодарим Тебя, Царь царей. Благодарим Тебя, Бог богов. Благодарим Тебя, аллилуйя. Благодарим Тебя, Господь, благодарим Тебя. Боже, слава, слава, слава все да будет Тебе. Величие Тебе, Господи Боже. Ты прекрасен. Ты достоин принять славу и честь. Ты достоин поклонения. Ты достоин, Господь, Ты достоин. Ты достоин, Царь царей, Ты достоин. Благодарим Тебя, Господь. Мы возвеличиваем Тебя на этом месте. Мы возвеличиваем Тебя, Бог. Мы возвеличиваем Тебя. Мы возвеличиваем Тебя, Господь. Мы возвеличиваем Тебя, Господь. О, Боже, наполняй нас, наполняй наши сердца. Наполняй нас, Господи Боже, наполняй нас. Наполняй нас, Господь, наполняй нас, Господи Боже, наполняй нас. Наполняй нас собою, своим присутствием. Дух Святой, я молюсь,
о каждом человеке, Господи Боже, который здесь присутствует. Наполняй нас своим присутствием. Дух Святой, мы отдаем Тебе всю нашу жизнь. Мы открываемся, Господи Боже, для Тебя. Дух Святой, мы так нуждаемся в Тебе. Как иссохшая земля, мы жаждем воды, мы жаждем Твоего присутствия. Дух Святой, приди, Дух Святой. Наполняй церковь, наполняй каждого из нас. Наполняй наших детей, наполняй нашу молодежь, наполняй нас. Наполняй каждого человека в церкви, будучи здесь или отсутствующий. Мы молимся, Господь, чтобы Твое присутствие было на всю церковь. Мы провозглашаем, Господь, Твое покровительство на всю церковь. И мы благодарим Тебя, Господь. И мы благодарим Тебя, Царь царей. И мы благодарим Тебя, Боже. Спасибо Тебе. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, благодарим, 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 благодарим Тебя. Дух Святой, Ты здесь. Драгоценный Дух Святой, коснись нас, наполняй. Драгоценный Дух Святой, Ты здесь. Спасибо Тебе. Аллилуйя. Господи Боже, мы стоим пред Тобой. Говори к нам сегодня. Говори в наши сердца сегодня. Дух Святой, говори к нам сегодня. Мы благословляем всю нашу церковь. Мы провозглашаем исцеление там, где есть болезни. Мы разрушаем всякие источники болезней, которые атакуют, которые находятся в телах наших. Мы разрушаем воздействие болезней, которые сейчас есть. И мы провозглашаем кровь Христа, исцеляющая сила Христа на каждом из нас. Исцеляющая сила Божья. Пусть исцеляет те, которые здесь. И те, которые, Боже, не смогли быть здесь по причине здоровья. Мы провозглашаем Твое исцеление. Мы провозглашаем Твое исцеление. Мы провозглашаем Твое исцеление. Мы провозглашаем Твое исцеление. И мы утверждаем божественное здоровье в наших телах. Божественное здоровье. Мы утверждаем это именем Иисуса Христа. Мы призываем защиту Божию на наших детей против всяких инфекционных болезней. Гриппа или все остальное, которые, Боже, вводятся, мы ставим защиту Божию на наших детей, на нас самих, против этих инфекционных заболеваний во имя Иисуса. Для Слова Божьего нет периода времени. Для Слова Божьего есть то, что Бог говорит. И мы доверяемся тому, что Бог сказал. Мы здоровы во Христе Иисусе. И наши дети здоровы. Пусть божественное здоровье будет в церковь. Физическое здоровье, эмоциональное здоровье, душевное здоровье и духовное здоровье. Мы провозглашаем духовное здоровье, духовное выздоровление. Там, Господь, где есть духовные болезни. Мы запрещаем дьяволу. Мы запрещаем во имя Иисуса Христа. Мы запрещаем ему атаковать людей духовными, приносить духовные болезни людям. Мы провозглашаем, чтобы люди были трезвыми в своей вере,
были здоровыми в своей вере, были сильны в Боге, были непоколебимыми в своей вере и стояли на обетовании. Благодарим за спасение людей в нашем городе. Мы верим в спасение людей. Мы верим, Господи Боже, в возвращение отступников. Для каждой поместной церкви, чтобы люди, которые отступили, Господь, они вернулись к Тебе прежде всего и могли найти для себя духовную семью. Но прежде всего мы молимся, Боже, о возвращении сердца людей к Тебе, Господь. Чтобы сердца людей были направлены к Тебе. Мы провозглашаем, чтобы Бог века этого, который ослепил их умы, Он отступил от них. Мы молимся, чтобы глаза их снова начали видеть. Мы снимаем чешую с их глаз, чтобы они увидели свет благовествования. Чтобы они увидели Иисуса Христа, сидящего на престоле славы. Чтобы они могли осознать жертву Христа на Голгофе и принять спасение снова через покаяние. Благодарим Тебя, Царь царей, за каждую поместную церковь в нашем городе. Мы благословляем все поместные церкви, каждую церковь. Каждую церковь мы благословляем именем Твоим Иисус Христос. Мы провозглашаем и мы молимся за устройство в каждой церкви. Да приходит устройство в каждой поместной церкви. Благодарим Тебя, Иисус. Слава да будет Тебе и честь. Поклоняемся Тебе и возвеличиваем Тебя. Слава Тебе, Господь, слава Тебе, Господь. Кира ла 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 рабаши баларададай. Я иду за Тобой, Господь. Я иду за Тобой, Господь. Я иду за Тобой, Господь. Добровольно я соглашаюсь, что я иду за Тобой, Господь. Я пойду за Тобой, Господь. Кира броши баларалалая. Боже, веди меня по пути, Господь. Веди меня по Твоему пути, Боже. Господи, кира броши баларабабарадай. Кора бро бабаралая. Лера броши баларадей. Кора бро бабаралая. Тера бабарабарадей. Кора бро бабаралей. Лера броши балалалалая. По пути Твоей истины, Господь, в отношениях с Тобой, Господь. Помоги идти за Тобой, Дух Святой. Наполни меня, Дух Святой, Твоим огнем, Господь. Зажги вновь Твой огонь, если необходимо. Кому необходимо, Господи. Вновь зажги Твой огонь, чтобы жить мне, Господь, и детям моим, Господь. Кера брош ты балалалалая. Кора бро рабабаралалая. Лекира броши балалалалая. Кора бро рабабабаралая. Нам нужно сострадание, любовь, что бесконечна, и благодать Твоя. Нам нужно всем прощение, Спасителя любезность, надежда миру. Нам нужно сострадание, любовь, что бесконечна Твоя, и благодать Твоя. Нам нужно всем прощение, Спасителя любезность, надежда миру. Спаситель может сдвинуть горы,
Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Хвалим Тебя, славим Тебя, Господь. Аллилуйя Тебе поем, Иисус победитель наш. Возьми мои падения, страхи и сомнения, жизнь наполни вновь. Тебе отдам все дни я, все то, во что я верю. В Твоих руках, Бог. Возьми мои падения, страхи и сомнения, жизнь наполни вновь. Тебе отдам все дни я, все то, во что я верю. В Твоих руках. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего Царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего Царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего Царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего Царя. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель
может сдвинуть горы. Силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Аллилуйя. Слава Во тебе. веки Слава, Он слава, творец слава, слава тебе, спасения. Аллилуйя. Аллилуйя. Победил. Спаситель может сдвинуть горы. Силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Во веки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Аллилуйя. Ты победил, Господь. Ты победил, Иисус. Ты победил. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Jésus. Аллилуйя. Мы прославляем Тебя, Иисус. Alléluia, Dieu est bon. Queremos celebrarlo. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Ты победил, Иисус. А, Господь, мы возвеличиваем Твое имя, Oui, Иисус. Seigneur, nous élevons ton nom. Возвеличиваем Тебя, Иисус. Nous élevons. Ты Бог на этом Tu месте. es le Seigneur dans ces lieux. Ты достоин всей славы. Tu mérites toute la gloire. Ты достоин всей славы. Tu mérites toute Нет la gloire. подобного Тебе. Nul n'est comparable à toi. Нет подобного Тебе, Nul n'est Иисус. comparable à toi, Jésus. Мы благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Мы благодарим Тебя, Nous te Спаситель, remercions. который может сдвинуть горы. C'est toi qui peux bouger les montagnes. Спаситель, Nous te remercions. который может сдвинуть горы. Bouger les montagnes. Силен Господь наш спасти. Tu es le Seigneur qui peut nous sauver. Он может спасти. Tu peux sauver. И Он спасает. Et tu sauves. И Он спаситель. Et tu es le sauveur. Аллилуйя. Alléluia. Слава Тебе, Господь. Gloire à toi, Seigneur. Воздай Богу большую славу. Rends grâce. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Дай Ему больше славы. Donne un bon main d'acclamation pour le Seigneur. Спаситель. Sauveur. Он может сдвинуть горы. Il peut bouger les Он montagnes. может сдвинуть горы. Il peut bouger les Он montagnes. может сдвинуть горы. Il peut bouger les Он montagnes. может сдвинуть горы. Il peut bouger les Он montagnes. может сдвинуть горы. Il peut bouger les montagnes. Я скажу больше. Je vais dire encore plus. Он не только может, C'est pas seulement qu'il peut. он сдвигает горы. Il pousse les Он montagnes. разделяет море. Il divise la mer. Аллилуйя. Аллилуйя. И когда ему скучно от этого, Et quand il n'a rien à faire après cela, он ходит по морю. il marche sur les eaux. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Le Seigneur est bon. Он прекрасен. Il est merveilleux. Он может по воде ходить. Il peut marcher sur les Он eaux. может разделить море. Il peut diviser les mers. Ему все возможно. Il peut tout faire. Amen. Amen. Дайте Богу большую славу. Applaudis Прославление, pour le большое Seigneur. спасибо. Merci pour le Большое groupe de спасибо, louange. что Бог вас благословляет. Nous vous remercions. Иисус на троне. Jésus est sur Также, son пожалуйста, trône. присаживайтесь, дорогие братья и сестры. Рад вас приветствовать на этом месте. Nous sommes très contents de vous voir parmi nous В aujourd'hui. церкви, в Доме Божьем. Vous êtes à l'église, dans la maison du Seigneur. И мы с вами начали очень интересную тему. Мы говорим о церкви. Nous avons commencé avec vous un thème très intéressant. Nous parlons de l'église. И сегодня четвертое воскресенье, когда мы говорим о церкви. Aujourd'hui, c'est le 4e dimanche que nous parlons de l'église. Я верю, что если вы внимательны, Бог что-то делает. Мы просто не стоим на месте, мы идем по нарастающим. Et je crois que si vous êtes attentifs, vous allez voir que le Seigneur fait quelque chose. Nous allons de façon croissante. Аминь. Amen. Последний раз мы с вами говорили, и мы видели именно, так скажем, как бы сходства или же различия, которые были в день Пятидесятницы и некоторые вещи, которые происходили во время Вавилонской башни. La dernière fois, quand nous avons parlé avec vous, nous avons vu des différences qu'il y avait avec le jour de la Pentecôte et ce qui s'est passé à la tour de Babel. И сегодня я также буду говорить о церкви, четвертая часть. Aujourd'hui, je vais également parler de l'église. Ça sera notre 4e partie. Название «Сущность церкви».
Et le thème, c'est le bien fondé de l'Église. Сущность церкви. Le Аминь. bien fondé de l'Église. Итак, в день Пятидесятницы Le jour de la Pentecôte, Дух Святой сошел на церковь. l'Esprit Saint est descendu dans l'Église. Мы скажем, сошел на церковь, то есть сошел на те, которые были собраны вместе. Bon, on parle, il est descendu à l'Église, mais il est descendu sur des gens qui étaient rassemblés dans la chambre haute. И там было человек около 120, там даже сказано некоторые из них. Il y avait à peu près 120 personnes qui étaient là. И потом они вышли на улицу, эти люди. Et après, ces personnes sont parties dans la rue. И написано, что Петр с апостолами начали говорить на языках. Et c'est écrit que Pierre et les apôtres ont commencé à parler dans des langues. И люди, которые были там, которые приехали отовсюду, то есть отовсюду, Et les gens qui sont venus de toutes les contrées de ce pays, они слышали их говорящие на их наречиях. ils pouvaient comprendre quand les apôtres parlaient dans ces langues, chacun comprenait dans sa langue. То есть это такие языки, которые Бог давал сверхъестественно, что люди могли понимать на своих языках. Ce sont les langues que le Seigneur donnait de façon surnaturelle pour que les personnes puissent comprendre quand chacun parlait dans sa langue. И потом Петр начал проповедовать. Et après, Pierre a commencé à apporter la parole de Dieu. И я хочу взять какой-то маленький отрывок, это Деяния апостолов, 2 глава. Je vais prendre une partie de l'acte des apôtres, le 2e chapitre. Это слова Петра. Ce sont les paroles de Pierre. 32 стих. Nous allons dans le verset 32. Сего Иисуса воскресил, чему мы все свидетели. C'est ce Jésus que Dieu a ressuscité. Nous en sommes tous témoins. Итак, Он, быв вознесен десницей Божией и приняв от Отца обетование Святого Духа, излил то, что вы ныне видели и слышите. Élevé par la droite de Dieu, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été promis et il a rendu comme vous le voyez et l'entendez. Ибо Давид не вошел на небеса, но сам говорит, сказал Господь, Господу моему, сиди одесную меня. Car David n'est point monté au ciel, mais il a dit lui-même, le Seigneur a dit à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite. Доколе положу врагов твоих в подножь ног твоих. Jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. Итак, твердо знай, весь дом Израилев, что Бог соделал Господом и Христом этого Иисуса, которого вы распяли. Que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ ce Jésus que vous avez crucifié. Amen. Amen. Итак, Петр обращается к аудитории. Это было иудеи напротив него были. Et nous voyons ici Pierre qui parle à l'auditoire qui était devant lui. И Петр начинает, он берет авторитетного человека для иудеев, царь Давид. Et il prend une personne qui est autoritaire pour les Juifs. И он приводит его как бы в пример, его слова. Il amène comme un exemple ses paroles. И он говорит, что даже царь Давид говорил об Иисусе. Il dit même le roi David parlait de Jésus. Amen. Amen. И если даже еще в другом месте тут написано 29 стих. Et si nous repartons le verset 29. Мужи, братья, да будет позволено с дерзновением сказать вам о праотце Давиде. Hommes, frères, qu'il me soit permis de vous dire librement au sujet du patriarche David. Что он умер и погребен, и гроб его у нас до сего дня. Qu'il est mort et qu'il a été enseveli et que son sépulcre existe encore aujourd'hui parmi nous. Будучи же пророком и зная, что Бог с клятвой обещал ему от плода через его воздвигнуть Христа во плоти и посадить на престол его. Comme il était prophète et qu'il savait que Dieu lui avait promis avec serment de faire asseoir un de ses descendants sur son trône. Он прежде сказал о воскресении Христа, что не оставлена душа его в аде, и плоть его не видела тления. C'est la résurrection de Christ qu'il a prévue et annoncée en disant qu'il ne sera pas abandonné dans le séjour des morts et que sa chair ne verrait pas la corruption. Amen. Amen. Итак, это слова Давида. То есть Ce sont les paroles de David. Петр берет
to što govoril David, La Pierre prenait ce que Prorocheski. disait la prophétie de David po отношению к Христу, par rapport au Christ. и он приводит таким образом и доказывает народу, что именно тот, о ком говорил Давид, это и есть этого Иисуса, которого только что вы распяли. Il utilise cette prophétie pour démontrer au peuple que Jésus dont on parle, c'est celui que vous avez crucifié. И написано 36 стих. Et c'est écrit au verset 36. Бог соделал Господом и Христом этого Иисуса, которого вы распяли. Que toute la maison d'Israël sache qu'avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ Jésus que vous avez crucifié. Amen. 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 И дальше написано здесь, что они сказали, а что нам делать? Et un peu plus bas, ils se sont posé des questions. Qu'est-ce que nous allons alors faire? Я хочу обратить ваше внимание. Et je veux attirer votre И attention. потом Петр сказал, покайтесь. Et après, Pierre leur a dit que de vous repentir. И они покаялись. Et ils ont donné leur vie au Seigneur. 41 стих. Nous voyons le verset 41. Итак, охотно принявшие слово его крестились, и присоединилось в тот день душ около 3000. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés, et en ce jour-là, le nombre de disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Амен. Amen. Итак, смотрите внимательно. Et regardez très attentif, Когда мы читаем то, что Петр говорил, quand nous lisons ce que dit Pierre, кроме факта о том, что именно они распяли à part le fait Христа, à part le fait que Jésus a été crucifié, Петр не говорил им о грехах, о таких. Почему? Потому что это была уже аудитория набожная, это уже люди, которые знали Бога, они же пришли на поклонение в храм. et Pierre, quand il parle de cela, il ne leur a pas parlé des péchés, d'autres choses et d'autres. Il a plutôt parlé parce qu'il savait que c'était un auditoire qui connaissait déjà le Seigneur, qui n'était pas des païens. То есть люди, как бы, так скажем, приближенные. Ce sont, disons, entre parenthèses, des gens qui sont un peu plus proches. Но нет разницы. Il n'y a pas une différence. Ты приближенный или нет, тебе нужен Иисус Христос. Que tu es proche ou pas, tu as besoin de Jésus-Christ. Амен. Amen. И он привел их к тому, что Иисус вам нужен. Il les a menés pour leur dire que vous avez besoin de Jésus. Иисус нужен. Et vous avez besoin Он de говорит, что Jésus. Бог сделал Господом и Христом Et le Seigneur lui a fait Seigneur Jésus-Christ. этого Иисуса, которого вы распяли. C'est Jésus que vous avez crucifié. Господь и Христом. Seigneur et Christ. Христ Christ, – это помазанник. ça veut dire que celui qui est oint. Амен. Amen. Это помазанник. C'est celui qui est oint. В Израиле в истории, Dans l'histoire du в peuple Ветхом juif, Завете, dans l'Ancien Testament, только 3 категории людей помазывали. il y avait seulement 3 catégories de personnes qui étaient ointes. Царей, Il y avait les rois, первосвященника il y avait les и sacrificateurs, иногда пророков. et parfois il y avait les prophètes. 3 категории. 3 И catégories. Иисуса тоже помазали. Et Jésus en l'a également oint. И люди услышали это, Et quand les gens ont entendu cela, они умилились сердцами своими. et ça a touché leur cœur, И они сказали, что делать? ils ont dit, qu'est-ce que nous devons faire? И Петр сказал, Et Pierre leur a dit, покайтесь, vous devez repentir и да крестится каждый из вас. et que chacun d'entre vous soit baptisé. Амен. Amen. И 41 стих, охотно они приняли слово, и они крестились. Et le verset 41 dit qu'ils furent baptisés. Я сразу скажу здесь, почему мы не крестим детей? Je vais vous expliquer pourquoi nous ne baptisons pas les Есть enfants. много причин, faut но comprendre. один из них здесь. Un d'eux que nous voyons ici, Охотно принявшие слово, охотно ici, ce принявшие sont слово. ceux qui ont reçu la parole. Дети, они понимание, охотно принявшие слово, и чтобы в сердцах их был зов к покаянию, редко. Et les enfants ici ne peuvent pas recevoir la parole comme c'est écrit dans le verset 41, qu'ils puissent se comprendre pour qu'ils puissent donner leur vie à Jésus. Je ne pense pas. Вот почему мы крестим людей, только когда они уже более-менее сознательный возраст, они знают, что они делают. Et Более-менее. voilà pourquoi nous baptisons seulement des personnes qui ont un âge de comprendre. Амен. Amen. Амен. Amen. И написано дальше, что они пребывали постоянно, 42 стих, в учении, в общении, в преломлении хлеба и в молитвах. Et c'est écrit dans le verset 42, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Я об этом уже говорил в прошлый раз. J'avais parlé de ça la fois passée. И 47 стих. Et le 47e verset, Хваля Бога и находясь в любви у всего народа. louant 47 Dieu, стих.
le verset 47, louant Dieu et se trouvant grâce auprès de tout le peuple. Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Amen. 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 Итак, Господь ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Et nous voyons ici que le Seigneur ajoutant chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Я хочу, чтобы вы обратили внимание, J'aimerais attirer votre attention. именно Господь прилагал. Et je vois que c'est le Seigneur qui a ajouté à l'église. Amen. Amen. И Господь прилагал кого? Qui le Seigneur ajoutait? Не спасенных, Pas des personnes qui sont sauvées. спасаемых. Les personnes qui seront sauvées. Повторяю. Je répète. Не спасенных, Pas les personnes qui sont sauvées. а спасаемых. Les personnes qui seront sauvées. То есть те, у которых есть потенциал, есть желание, есть способность, да, то есть есть потенциал к тому, чтобы спастись в будущем. Ce sont des personnes qui ont le potentiel, qui ont le désir, qui peuvent être sauvées. Amen. Amen. Другими словами, D'autres mots, Иисус не рассматривает спасение вне церкви. ça veut dire que Jésus ne regarde pas le salut à l'église. l'extérieur de l'église. Amen. Amen. Потому что если бы так, он бы зачем ему прилагать этих спасаемых к церкви? Si c'était cela, pourquoi il ajoutait des personnes sauvées à l'église? Потому что спасение – это процесс, который совершается по Parce жизни. que le salut, c'est un process qui se fait dans la vie. Поэтому, когда эти люди не приняли Христа, Voilà pourquoi quand ces покаялись, personnes ont reçu Jésus, quand ils ont donné leur vie, но Господь приложил их к церкви. le Seigneur les a ajoutés à l'église. Потому что именно там, через церковь, Parce que c'est seulement là-bas à l'église, будучи в церкви, au travers et à l'intérieur de l'église, они смогут совершать свое спасение. et que ces personnes peuvent arriver à leur salut. Поэтому я лично Voilà не pourquoi верю moi, je ne crois pas в христиан, которые без церкви. des chrétiens qui sont sans église. Я лично не верю в это. Personnellement, je ne crois pas en cela. Потому что по Писанию мы даже видим здесь Parce пример. que dans la Bible, nous voyons même ici un exemple. Господь прилагал спасаемых к церкви. Le Seigneur a ajouté ceux qui seront sauvés à l'église. И ежедневно. Et c'est chaque jour. Почему ежедневно? Pourquoi il le faisait chaque jour? Потому что ежедневно апостоли и ученики проповедовали. Parce que chaque jour, les apôtres et les disciples, ils apportaient la parole de Dieu. И когда люди спасались, Et quand les gens donnaient leur vie, ежедневно Бог, Иисус тоже прилагал их к церкви. et chaque jour, et de cette façon, Jésus les apportait et les ajoutait également à l'église. Евангелизация не была именно по программам, что вот через месяц мы будем евангелизировать. L'évangélisation n'était pas seulement par rapport au programme qu'on va le faire dans un mois, Или там через 3 месяца будет большая евангелизация. ou bien dans 3 mois, on va avoir une grande évangélisation. Они, ученики, собирались ежедневно, каждый день собирались в храме, они кого-то приглашали, и Дух Святой тоже, или Христос тоже прилагал ежедневно к церкви. Et chaque jour, les disciples se rassemblaient au temple, et de cette façon, l'Esprit Saint également ajoutait des personnes qui étaient sauvées. Amen. Amen. Итак, проповедь твоя и проповедь моя, Voilà pourquoi ta prédication et ma prédication, это каждый день. c'est chaque jour. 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 Не ждать особенный день, N'attends pas un jour spécial, потому что Господь, Он ежедневно прилагал к церкви. parce que Jésus, Seigneur, a ajouté chaque jour des personnes sauvées. Amen. Amen. Он прилагал ежедневно к церкви спасаемых. Il ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Поэтому, когда человек приходит в церковь, когда мы с тобой, мы сейчас в церкви, Voilà pourquoi quand quelqu'un vient à l'église, toi et moi, nous sommes à l'église. да, мы спасены. Oui, nous sommes sauvés Мы спасаемся, и мы будем спасены. et nous serons sauvés. Amen. Amen. Это и есть спасаемых. Et c'est ça, les gens qui seront sauvés. То есть мы с тобой, мы в церкви. Toi et moi, nous sommes à l'église. Мы спасены, да. Nous sommes sauvés, oui, Но мы спасаемся mais nous сейчас. sommes dans le processus d'être sauvés. И мы спасемся однажды. Et nous serons sauvés un jour. Это процесс. C'est un process. Поэтому я не верю в кальвинизм. Voilà pourquoi je ne crois pas au calvinisme. Спасен однажды, Que во une веки fois que tu as спасен. été sauvé, tu es sauvé pour l'éternité. Я не верю в это. Je ne crois pas en Это cela. кальвинизм, C'est le это calvinisme. лжеучение, C'est un enseignement, un faux enseignement. это ересь. C'est l'hérésie. Потому что Parce que из-за этого некоторые верующие de cela, certains chrétiens спаслись, qui sont sauvés, и потом говорят, et après ils disent,
Слава Богу, спасен. Gloire à Dieu, je suis sauvé. Увидимся на небесах. Nous allons nous retrouver au ciel. Нет. Non. Библия говорит, совершайте свое спасение. La Bible dit que vous devrez continuer et aller jusqu'à votre fait que vous êtes sauvé. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Господь прилагал спасаемых к церкви. Et nous voyons que le Seigneur ajoutait ceux qui étaient sauvés. И мы видим здесь, слово церковь Et nous voyons появляется. ici, il y a le mot église qui apparaît. Само понятие прилагать к церкви La compréhension d'ajouter à l'église означает, veut dire что церковь уже была, que l'église existait déjà и есть кого-то, et il y a quelqu'un который присоединяет к тому, что уже есть. qui amenait des gens à quelque chose qui existait déjà. Церковь – это церковь Иисуса Христа. L'église, c'est l'église de Jésus-Christ. Поэтому, когда мы спасаемся, Voilà pourquoi quand nous sommes sauvés, Бог берет нас, le Seigneur nous prend Он прилагает, то есть присоединяет к тому, что уже есть, к церкви, к Его церкви. il nous ajoute à ce qui existe déjà, qui est son église. Аминь. Amen. Но что происходит? Qu'est-ce qui se passe? И это слово, которое здесь переведено как «присоединять», Le mot qui est utilisé ici comme ajouter, это слово, которое можно, если взять техническим, это как сварка. et si on peut prendre ce mot comme la soudure, То есть спаивают, клеют. ça veut dire que vous avez été soudés. Но дело в том, что когда кто-то Ça veut dire, quand quelqu'un отсоединяется, qui est dessoudé, никогда это не происходит безболезненно. cela ne se passe pas sans qu'il y ait un mal. Никогда. Cela ne se passe pas comme ça. Потому что какая-то часть материи всегда, то есть, как врывается, так Parce скажем. qu'on arrache une partie de la matière. Поэтому это очень важно понимать это, что когда мы в церкви, или же человек в церкви, и когда человек отсоединяется, это не происходит безболезненно, нет. Et voilà pourquoi nous devons comprendre quand une personne, ou bien nous sommes à l'église, et quand une personne sort de l'église, cela ne se fait pas sans qu'il y ait un mal. И если потом люди к вам приходят в церковь, Et voilà, si jamais des gens viennent chez vous à l'église, и люди, которые были в другой церкви, des personnes qui étaient dans d'autres églises, нужно понимать, что, возможно, рана еще есть. et il faut comprendre que certainement il y a encore des blessures qui sont restées. И ты и я, мы Et должны toi быть et moi, nous внимательными, devons être attentifs, заботливыми. s'occuper d'eux. Аминь. Amen. Господь предлагал ежедневно, Он предлагает. Chaque jour, le Seigneur ajoutait des personnes à l'église. Церковь – это Его церковь. L'église, c'est son église. И само слово церкви Le mot église, в Евангелиях только 2 раза об этом написано. dans l'évangile, c'est écrit seulement 2 fois. И эти 2 раза об этом сказал Иисус Христос. C'est 2 fois quand c'est Jésus qui l'a dit. Один раз Une fois, Он его использует как Вселенская церковь, il a utilisé comme l'église universelle. другой раз, L'autre fois, судя по контексту, par rapport au contexte, можно сказать, что Он это использовал как поместная церковь. on peut voir comme s'il utilisait comme une église pour l'église locale. 18 глава Евангелия от Матфея, 18. L'évangile de Matthieu, le chapitre 18, и это то, что мы все с вами, так скажем, в большинстве своем знаем. et c'est ce que beaucoup d'entre nous connaissons. Обычно мы читаем стих 18, обычно. D'habitude, nous lisons le verset 18. Что свяжет на земле, то будет связано на небе. Tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans les ciels. Мы не понимаем, что эту главу речь идет о духовной дисциплине в церкви. Et nous ne comprenons pas que dans ce chapitre, on parle de la discipline au niveau de l'église. Надо читать просто с 11 стиха, Il faut lire à partir du verset 11. и понятно будет. Но здесь я скажу так, такие слова. Ici, je dirais ces mots. Я читаю, Je lis. расскажу. Если кто согрешил против тебя, иди к нему, говори ему один-один. Et je veux parler s'il y a quelqu'un qui a péché, va le voir, parle avec lui face en face. Если он тебя не послушает, иди t'as pas возьми еще écouté, 2 или 3. Allez prendre encore 2-3 personnes. То есть, как было сказано в Ветхом Завете, в Comme c'est подтверждение écrit свидетельства. dans l'Ancien Testament pour confirmer.
и поговорите, то есть возьми свидетелей и поговори. et prends les témoins et vous allez parler ensemble. И если он тебя также не послушает, Et si jamais il ne t'écoute pas de cette façon, стих 17, dans le verset 17, если же не послушает их, s'il refuse de les écouter, то есть тебя и свидетелей, c'est-à-dire получается, toi et les témoins, скажи церкви. dis-le à l'église. А если и церкви не послушает, Et s'il refuse aussi d'écouter l'église, тогда будет он тебе как язычник и мытарь. qu'il soit pour toi comme un païen et un publicain. То есть здесь мы видим, что Иисус говорит о церкви, но по контексту, он как бы покажет, как бы, ну, церковь, то есть как бы вот церковь, то есть есть брат, есть еще другой брат, поговорили, если не послушали, скажи церкви, чтобы церковь решила, то есть вы понимаете об этом. Et si nous voyons que Jésus parle de l'église dans le contexte, c'est comme s'il parle de toi, de ton frère, s'ils n'écoutent pas, parle de l'église, on parle des frères, de ceux qui sont ensemble. Поэтому потом все стихи, там, если вы свечи на земле, это все относится к тому, что церковь делает, то есть власть церкви. Voilà pourquoi tous les versets ici qui parlent de ce que vous allez lier sur la terre, cela est par rapport à l'église. Это по отношению к дисциплине, чтобы человек понял, что если он церковь не послушает, то, что церковь скажет ему, это и будет. C'est par rapport à la discipline pour dire à une personne, si tu n'écoutes pas ce qu'on te dit, si l'église proclame quelque chose, c'est ce qui va t'arriver. Amen. Amen. Просто чтобы вы понимали правильно. Je veux que vous compreniez correctement. И несколько раз Павел об этом же говорил, если будете внимательно. Beaucoup de fois, si vous avez été attentif, l'apôtre Paul parle de cela. Итак, здесь возвращаюсь. Et viens, Иисус говорит, если он не послушает, скажи церкви. et Jésus dit, s'il refuse de t'écouter, dis à l'église. И если и церковь не послушает, тогда да будет он тебе как мытарь. Et s'il n'écoute pas l'église, qu'il soit pour toi comme un païen ou bien un publicain. Вот. Здесь Иисус говорит о церкви, как о поместной церкви. Ici, Jésus parle de l'église comme de l'église locale. И посмотрим тебе 16 глава. Et nous allons voir le chapitre 16. С 13 стиха. Nous lisons à partir du verset 13. Написано здесь такие слова. Пришедший же в стране Кесария Филиппова, Иисус спрашивал учеников своих, за кого люди почитают меня, Сына Человеческого. Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée, de Philippe, demanda à ses disciples, qui dit-on que je suis? Moi, le Fils de l'homme? Они сказали, Ils одни répondirent, за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Еремию или за одного из пророков. ils répondirent, les uns disent que tu es Jean, Baptiste, les autres, Élie, les autres, Jérémie, ou l'un des prophètes. Он говорит им, а вы за кого почитаете меня? Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Симон же Петр, отвечая, сказал, Simon-Pierre répondit, ты Христос, Сын Бога Живого. tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Тогда Иисус сказал ему в ответ, блажен ты, Симон, сын Ионы, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. Jésus, reprenant la parole, lui dit, tu es heureux, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Amen. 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 Итак, Иисус был с учениками своими. Et on voit que Jésus était avec ses disciples. И он спрашивает, Il leur posait la question, вообще, за кого меня люди почитают? qu'est-ce que les gens disent de moi? И они начали, ты пророк такой, ты Еремию, ты, то есть у каждого об Иисусе, как и сейчас, спроси, каждый об Иисусе думает, как он хочет. Ils ont commencé à dire, les autres pensent c'est Jérémie, c'est prophète. C'est comme maintenant, si on demande à chacun de dire de Jésus, chacun a sa manière de penser. Он скажет, что это такой гуру, который жил в Индии, другой скажет тебе, он вообще в Тибете рос, там, у кого что. D'autres vont dire c'est un gourou qui est en Inde, d'autres vont dire que c'est quelqu'un qui est à Tibet. Chacun a sa réponse à lui. И Иисус говорит, ну, понятно, знаете, это как мы с вами. Обычно мы знаем, что другие думают. Oui, Jésus a dit oui, je comprends. D'habitude, nous savions qu'est-ce que pensent les autres. Я думаю так, мы знаем, то есть мы думаем, что мы знаем. Je dis que nous savons, je pense que nous pensions que nous savions. Но Иисусу, знаете, важно, что ты думаешь. Ce qui est important pour Jésus,
qu'est-ce que toi tu penses. Твое отношение, не просто другие. Ta relation, pas les autres. Однажды тоже один из учеников, которого любил Иисус, Un jour, un des disciples qui aimait Jésus, он шел со Христом, il marchait avec Jésus. и Иисус говорил ему, какой смертью он умрет. Et Jésus lui disait quelle était la mort qui lui était réservée. И он говорит, то понятно, этот, мне-то понятно, этот, как он. Et il dit, oui, moi je comprends, mais l'autre, lui, qu'est-ce qu'il Иисус pense? говорит, что тебе до этого? Jésus lui dit, c'est quoi Другими ton словами, problème? какая тебе разница? D'autres mots veulent dire, quelle est la différence? C'est quoi la différence pour toi? Знаете, очень важно, чтобы мы следили за своей духовной жизнью. C'est très important que nous faisons attention à notre vie spirituelle. Очень часто мы следим за духовной жизнью других людей. Souvent, nous faisons attention à la vie spirituelle d'autres personnes. В то время, когда своей духовной жизни, En ce temps, quand notre vie spirituelle, она сама вообще не очень. et elle n'est pas vraiment au niveau qu'elle devait être. И Иисус спрашивает, нет, а вы сами, вот, что вы думаете? Я хочу знать, вы лично, что вы думаете обо мне? Jésus dit, non, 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 moi je veux savoir, vous, que dites-vous? Qui suis-je? Иисус спрашивает у учеников, Jésus demande à ses disciples, отвечает один ученик. répond un disciple. Написано, он спрашивает у них, за кого вы меня почитаете? Только у одного есть ответ. Et c'est écrit qui leur dit, qui dites-vous que je suis? Seulement un disciple a eu une réponse. Мы можем ходить за Христом толпы, Nous pouvons marcher avec Jésus en groupe, но откровение об Иисусе не у всех есть. mais ce n'est pas tout le monde qui a la révélation de Jésus. Поэтому очень важно смотреть на Иисуса, но не на людей вокруг тебя. Voilà pourquoi c'est très important de regarder Jésus, pas les gens qui sont autour de toi. Аминь. Amen. Пусть твоя вера будет на Иисусе. Que ta foi soit vers Jésus. И Симон отвечает, Et Simon répond, он говорит, ты Христос, il dit que tu es le Christ, Сын Бога живого. le Fils du Dieu vivant. Другими словами, он сказал, ты Мессия. D'autres mots, il veut dire que tu es le Messie И ты Сын Божий. et que tu es le Fils de Dieu. Но в то время, кто сказал еврей, En ce moment, Piotr. comme le disent les Juifs dans l'église, он еврей, non, Петр. lui c'est Pierre, c'est un И Juif. то, что он говорит, ты Сын Божий, фактически для евреев, он приравнивает его к Богу. Et le fait qu'il dit que tu es le Fils de Dieu, il le ramène à la dimension que tu es Dieu. Для них это было недопустимо. Pour eux, c'était impensable de le dire. Он говорит, ты Мессия, ты помазанник. Il dit, tu es le Messie, tu es loin. Ты не просто Иисус. Tu n'es pas seulement Jésus. Иди в Латинскую Америку сейчас. Езжай в Латинскую Америку. En Amérique latine, si vous allez là-bas, Все твои соседи одни Иисусы будут. tous tes voisins, on les appelle les Jésus. Иисус Маркос. Jésus Marcos, Иисус там Челентано. Jésus Tirintane. Я не знаю уже. Je ne sais pas quel Jésus encore. Одни Иисусы в районе. Dans le rayon, c'est seulement les Jésus. Потому что это обыкновенное имя. Parce que chez eux, c'est un nom ordinaire. Иисус Навин. Jésus Navin. То есть Иисус сын Навин. Jésus, le fils de Navin. Но Иисус, помазанник, Иисус, Христос только один. Jésus le oint et Jésus Christos, il est le seul. Это то, что отличало его от C'est ce всех. qui lui faisait la différence Потому avec что d'autres. он был помазанным. Parce qu'il était oint. Он был единственный помазанным от Бога. C'est le seul qui était oint de la part de Dieu. Поэтому твой сосед, который Иисус, Voilà pourquoi ton voisin qui est Jésus, ему тоже нужно спасение. lui aussi, il a besoin d'être sauvé. А Иисус, который помазанник, Jésus qui est oint, именно он спасает. c'est seulement lui qui sauve. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И Петр говорит, Et Pierre ты lui dit, Христос. tu es Christ, Ты Христос. tu es Christ. Тогда Иисус сказал ему в ответ, Et Jésus lui reprenait la parole, il lui dit, блажен ты, Симон, сын Ионы, tu es heureux, Simon, fils de Jonas. потому что не плоть и кровь открыли тебе это, Parce que ce ne sont pas la chair et le sang qui te l'ont révélé cela. но Отец мой сущий на небесах. C'est mon Père qui est dans les cieux. И я говорю тебе, ты, Петр, Et moi je te dis, ты, toi, Петр, tu es Pierre, и на этом камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. et sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Смотрите, он Regardez. говорит Петру,
Il dit Piotr, Pierre, не плоть и кровь открыли тебе это. c'est pas la chair et le sang qui te l'ont révélé. То есть не потому, что человек тебе что-то рассказал, именно ты как-то понял это. C'est pas parce qu'une personne t'a dit quelque chose que tu as compris cela. Это Отец мой, C'est mon Père сущий на небесах. qui est dans les cieux. Именно Он открыл тебе, кто я. C'est lui qui t'a révélé qui suis-je. Знаете, никто не открыл тебе Отца, кроме Сына. Tu sais que personne ne peut te révéler le Père si ce n'est pas le Fils. И никто тебе не откроет Сына, кроме Отца. Personne ne va te révéler le Fils si ce n'est pas le Père. И это все делается Духом Святым. Et cela se fait par l'Esprit Saint. Аминь. Amen. Сын Духом Святым открывает тебе Отца. Et le Père par l'Esprit Saint, le Fils par l'Esprit Saint t'ouvre le Père. И Отец Духом Святым открывает тебе, кто его Сын. Et le Père, au travers de l'Esprit Saint, te révèle qui est son Fils. И он говорит здесь, Петр, Et lui dit ici, Pierre, это не твое знание, ce n'est pas tes connaissances, это не твой Отец. ce n'est pas ton Père. И как написано в первой главе Евангелия от Иоанна, Comme c'est écrit dans l'évangile de Jean 1, что те, которые родились от Бога, они не родились не от желания плоти, не от желания мужа, то есть не потому, что родители были верующими, не потому, что прабабушка была верующая. То есть мы рождаемся от Бога, потому что пришло время для нас каяться. et c'est écrit que ceux qui sont nés par l'Esprit, ce n'est pas parce qu'il y a eu la volonté des parents, de la mère, c'est parce que c'est venu le temps pour que nous puissions donner notre vie à Jésus. То, что папа верующий, оно не спасает ребенка. Ce que le Père est chrétien ne sauve pas l'enfant. Но мы способствуем тому, чтобы в свое время этот ребенок мог спасти. Nous permettons et nous faisons de telle sorte que le temps venu que l'enfant puisse être sauvé. Создавая ему эту, так скажем, пространство, где он слушает слово, где он видит Бога, церковь. То есть он растет в это, но в свое время он должен принять собственное решение. Créons une atmosphère que l'enfant écoute, l'enfant voit qu'il amène à l'église, qu'en son temps, que cet enfant puisse prendre la décision de recevoir le Christ. Amen. Amen. Поэтому только Отец открывает. Voilà pourquoi c'est seulement le Père qui révèle. И здесь именно, когда Иисус говорит, я создам церковь мою, Et ici, quand Jésus dit que je vais créer mon église, он говорит именно о вселенской церкви. il parle de l'église universelle. Он не говорит о поместной церкви, Il ne parle pas de l'église locale, потому что поместные церкви parce que l'église locale, это церковь, которая как в городе, там, в районе, то есть, допустим, как наша церковь, это поместная церковь. et ce sont les églises qui sont dans la ville, qui sont dans l'arrondissement, comme notre église, c'est une église locale. Но мы не единственная поместная церковь, есть другие церкви. Nous ne sommes pas la seule église locale. Есть d'autres много églises. церквей, мы все поместные церкви. Il y a beaucoup d'églises, nous sommes tous des églises Но locales. есть вселенская Mais церковь. il y a une église universelle. Иисус сказал, я создам мою церковь, Jésus a dit, je bâtirai mon église. подразумевая вселенскую церковь. Ça veut dire qu'il parle de l'église universelle. Амен. Amen. Я сейчас скажу тебе 3 откровения, Et je vais te parler et je vais partager avec toi 3 révélations которые ты должен иметь, que tu dois avoir будучи в церкви. étant à l'église. Ты должен знать их. Tu dois les Ты connaître. должен укорениться в них. Tu dois être enraciné dans ces révélations. Первое. La première révélation, Иисус сказал, я создам церковь мою. Jésus a déclaré que je bâtirai mon église. И Иисус есть глава церкви. Jésus est la tête de l'église. Амен. Amen. Иисус, Jésus, он глава церкви. il est la tête de l'église. Это его церковь. C'est son église. Это его церковь. C'est son église. В Коринфянам написано, что Бог поставил его главою церкви. Dans le livre de Corinthiens, il est écrit que le Seigneur l'a mis comme la tête de l'église. Он глава церкви. Il est la tête de Поэтому l'église. ты и я, нам с тобой нужно понимать, Voilà pourquoi toi et moi, Что nous devons глава comprendre церкви- que la tête de l'église, это не Папа Римский. c'est pas le pape, Нет. c'est pas lui. Et pourtant nous comprenons Что это не так. et que c'est pas cela. Потому что они как бы монополии хотели как бы. И поэтому, так как это церковь вселенская, поэтому Папа и был наместник Бога на земле. Eux, ils voulaient faire le monopole, comme leur église est une église universelle, ils voulaient que le pape soit Sur le la remplaçant de Dieu sur la terre. Amen. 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 Поэтому они таким путем пошли. Но мы понимаем, Ils sont passés par ce chemin, nous comprenons. что глава церкви это Иисус Христос. La Амен. tête de l'église, c'est Jésus-Christ. Amen. В этой церкви глава это Иисус Христос. Dans cette église, la tête, c'est Jésus-Christ. Я служитель. Je suis un В serviteur. каждой церкви глава Иисус Христос. Dans chaque église, la tête, c'est Jésus-Christ. Амен. Amen. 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 Из-за времени дальше скажу сразу. Il y a le temps, ben, je Хорошо. vais dire directement. Второе. Deuxième révélation. Церковь строится на откровении. L'église se bâtit sur la révélation.
akakoma откровение. On parle de quelle révélation? Потому что здесь Ici, тот стих, который поднимает много вопросов. le verset qui soulève beaucoup de questions, Это стих 18. c'est le verset 18. Я говорю тебе, ты, Петр, Et moi, je te dis que tu es Pierre, и на этом камне et que sur cette pierre, я создам церковь мою, je bâtirai mon église. и врата ада не одолеют ее. Et les portes du séjour des morts ne pourront point contre elle. Откровение, которое ты должен иметь, La révélation que tu dois avoir, это и есть этот камень. c'est cette révélation de cette pierre. О том, что Иисус есть Мессия и Сын Божий. Du fait que Jésus, c'est le Messie, c'est lui le Fils de Dieu. Аминь. Amen. Ты должен иметь это откровение. Tu dois avoir cette révélation. Именно Он глава церкви. C'est lui la tête de l'église. Он Мессия. C'est lui le Messie. Он Спаситель. C'est lui le Sauveur. И здесь люди неправильно поняли. Ici, les gens n'ont pas compris correctement. Потому что игра слов. C'est comme un jeu de mots. Мы с вами на русском не видим эту разницу. Nous, en russe, on ne voit pas cette différence. Потому что слово Петр здесь, как Parce que переведено, ici, le mot, le nom Pierre, comme c'est traduit, я говорю тебе, ты, Петр. je te dis, tu es Pierre. Значит, ты, Петр, как человек. Ça veut dire que tu es Pierre comme une personne. Петр, это твое имя. Pierre, c'est ton prénom. И на этом камне, Sur cette pierre, а камне, это тоже слово Петра. Тут. И- Не Петрос, а Петра. Петрос означает, Петрос это слово, это имя, как Петр, Петя, Петр. la pierre dont on parle ici, c'est aussi, comme c'est écrit Petra, qui est le prénom comme Pierre. Петрос означает, Petros veut dire Петр. Pierre. Но Петра Petra означает скала. veut dire un rocher. Значит, Иисус говорит, ты, Петр, Ça veut dire que Jésus lui dit, toi, Pierre, как человек, comme une personne, я говорю тебе, что я построю мою церковь je te dis que je bâtirai mon église на камне, на скале. sur la pierre, sur le rocher. На каком камне? On parle de quelle pierre? Иисус и есть этот камень, Jésus est cette pierre который строители отвергли, que ceux qui construisent ont refusé, но который стала главою угла. qui est devenue la pierre angulaire. Амен. Amen. Амен. Амен. Именно на основании этого стиха католики, они говорят, Петр, то есть первый папа Петр, потому что именно на Петре построено здание. И они это брали буквально. При смерти кости и возвели прямо на мощи. Voilà pourquoi les catholiques ont pris ce verset comme c'est écrit et le nom de leur premier pape était Pierre et c'est lui qui devait rester comme Они прямо взяли буквально. ils l'ont pris de cette façon. Это игра слов. C'est un jeu de mots. Ты Петр, Tu es Pierre, ты Петрос. tu es Petros Но я построю мою церковь на Петра. et je bâtirai mon église sur Petra. Петра это камень, это скала. Petra qui est la pierre, qui est le rocher. Амен. Amen. Поэтому ты и я, Voilà pourquoi toi et moi, мы должны знать, что церковь строится nous devrons savoir que l'église se bâtit на учении апостолов, sur l'enseignement des apôtres, имея краеугольный камень Иисус Христос. ayant une pierre angulaire qui est Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому церковь должна быть христоцентричной. Voilà pourquoi l'église doit être concentrée sur le Christ. Церковь должна быть христоцентричной. L'église doit être concentrée sur le Christ. Первое откровение, я вам сказал, Je vous ai dit la première о révélation том, что Иисус, Он глава церкви. que Jésus est la tête de l'église. Второе откровение, La deuxième что révélation Бог строит церковь que le Seigneur bâtit son église на откровение о том, что Иисус Христос есть Мессия и Сын Божий. sur la révélation que Jésus-Christ est le Messie et le Fils de Dieu. И это такой камень, Et c'est cette pierre, ce rocher, который непоколебим. qu'on ne peut pas changer. Амен. Amen. И Он говорит, я создам мою церковь, и врата ада не одолеют ее. Et il dit ici, je bâtirai mon église et les portes du séjour des morts ne pourront pas le prévaloir. Врата ада не одолеют церковь. Il dit, les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Третье откровение, La troisième révélation, врата ада не одолеют церковь. les portes du séjour des morts ne pourront pas prévaloir.
Amen. Amen. Vrata ada nie adele cerca. Les portes du séjour des morts ne prévendront point contre elle. E cada mu citem eta ko virageni ano padimet munoga kak shota znachet vrata ada itam razni tam yes i munoga pisani fsio. Et quand nous lisons nous ne comprenons pas, il y a beaucoup de choses qui se disent. On parle des portes du séjour des morts. On parle de quoi? Slova vrat ili varote. Le mot porte, No, na ruskom vrat varoti to je sama. en français, en russe, c'est la même chose, la porte. Если мы смотрим внимательно, это было то место, где решали серьезные вопросы Et si nous в lisons городах, в attentivement входе городах. dans des villes, à l'entrée des villes, ce sont des endroits là où on prenait Ну, как обычно написано, знаете, comme c'est écrit что d'habitude. даже в притчах написано об этом, Mais dans le livre des Proverbes, c'est écrit что там жена, que la femme, она много трудится, Qu'elle все travaille делает в то beaucoup. время, как муж сидит quand en со ce moment, старейшинами le у monsieur ворот est города. assis avec les sages à l'entrée de la ville, Они там решают глубокие вопросы, а et жена там là-bas, трудится. il résout des problèmes profonds. Помните Содом и Гомор, Rappelez-vous de Samuel et Gomorrhe, ворот города? c'est à l'entrée de la porte. De l'église. Многие вещи решались именно у ворот. Beaucoup de choses se discutaient à l'entrée. И точно как есть ворота города, где имела, то есть это было то место, которое имело власть, другими словами. C'est comme si l'entrée de la ville, c'est un endroit là où il y avait le pouvoir. Потому что там принимались решения. Parce que c'est là-bas que se prenaient toutes les décisions. В некоторых местах, допустим, в Африке, в некоторых деревнях даже до сих пор, Dans d'autres contrées, même en Afrique jusqu'à présent, в некоторых маленьких отдаленных городах, dans des petits villages qui sont vraiment éloignés, старейшины города, они обычно есть какое-то место, где, ну, около, где они как бы принимают решения по les отношению sages к... du village, ils ont un endroit là où ils prennent les décisions par rapport à ce qui se passe dans le village. Amen. Amen. И здесь Et ici, врата ада, les portes du séjour des morts, ада, врата séjour ада. des morts, Значит, двери, которые ведут к смерти. ça veut dire que les portes qui amènent vers la mort. Потому что ад это то же самое слово шеол, Parce que смерть. ici, chez eux, on parle comme c'est de la mort. Другими словами, что Иисус хотел сказать? D'autres mots, qu'est-ce que Jésus voulait dire? Очень просто. Très simple. Я создам мою церковь, Et je bâtirai mon église никогда она не умрет. et elle ne mourra jamais. Аминь. Amen. Она не разрушится, все. Et elle ne sera jamais détruite. C'est tout. Крутите там все. Очень просто. C'est- Я создам мою церковь, Je vais bâtir mon église и она никогда не разрушится. et elle ne sera jamais détruite. Хотя ад попытается атаковать церковь. Bien que les portes de la mort vont essayer d'attaquer l'église. Потому что врата ада, у них тоже какая-то сила есть. Так как и врата города имели силу, как и здесь тоже сила есть. C'est comme les portes de la mort ont de la force et la puissance, comme également les entrées des villes ont le pouvoir. Значит, врата ада тоже атакуют церковь, Les portes de la mort attaquent également l'église чтобы разрушить, pour détruire l'église, чтобы церковь не стала. pour que l'église n'existe plus. И когда они так не могут, Et quand ils ne peuvent pas, очень просто, qu'est-ce qu'ils font facilement? они убирают вас от основания. Ils vous enlèvent de ce qui est principal. Основание это Христос. Ils vous enlèvent de la base qui est Jésus-Christ. Это камень. C'est cette pierre, le Пожалуйста, rocher. оставайтесь как церковь. Et restez comme l'église. Но чуть-чуть отклонение, Seulement un peu éloignez-vous. где Христос уже не камень, Où Jésus n'est plus ce rocher. где Христос уже не то основание, которое церковь строится, Où Jésus n'est plus cette base где sur Христос, он laquelle не est тот bâtie Мессия, l'église. которого ожидали, Où Jésus n'est plus le Messie que nous attendions. где Иисус, он не Бога-человек, Où Jésus n'est plus cet homme Dieu. где мы не видим Троицу в действии. Où nous ne voyons pas la Trinité en action. Пожалуйста. S'il vous plaît. И церковь, Et l'église, так как они не смогли его разрушить comme il ne pouvait pas давлением, détruire cette église, дает просто отклонение il donne la possibilité de s'éloigner от истины. de la vérité. И через время оно само, даже помочь не надо, она сама разрушится. Et avec le temps, on n'a même pas besoin de l'aider, elle va se détruire elle-même.
Основание церкви – это Иисус Христос. La base de l'église, c'est Jésus-Christ. Итак, 3 откровения. C'est trois révélations. Первое. La première révélation, Глава церкви Иисус Христос. la tête de l'église, c'est Jésus-Christ. Второй. Deuxième révélation, Церковь строится на основании, на камне. l'église se bâtit sur la base qui est la pierre, le rocher. Никогда церковь не строится на человеке. L'église ne peut pas se bâtir sur la personne. Там, где человек начинает занимать место этого камня, Là où la personne commence à occuper la place de ce rocher, убегайте. il faut fuir de là. Если завтра, Si demain, даже Павел об этом говорит, если я завтра приду, même Paul lui dit, si demain je viens vers vous, потому что основание положено, это Иисус Христос, он говорит об этом. parce que la base a été déjà construite, mise, c'est Jésus-Christ. Он говорит, ну если я завтра приду к вам, Si demain je viens vers vous, я вам буду говорить что другое, чем то, что основание, je vais vous dire autre chose que par rapport à ce qui a été déjà fait, qui est la base, вы можете меня слушать. vous ne pouvez pas m'écouter. Если я завтра прихожу сюда, Si demain je viens ici, я говорю, извините, братья и сестры, je vous dis, excusez-moi frères et sœurs, Иисус уже не Господь. Jésus n'est plus le Seigneur. Dans ce cas, dites, pasteur, Можно садись здесь пока tu время. peux te calmer, tu peux t'asseoir ici. Amen. Amen. Иисус есть Бог. Jésus est le Seigneur. Если я так начал, за меня сильно молиться, здесь я где-то в заблуждении. Si vous voyez que je commence pas dans cette direction, commencez à prier pour moi parce que je ne suis pas dans la bonne direction. Я говорю, то, что сейчас мы проходим, Ce que nous passons en ce мы moment, закладываем основание для следующих 5 лет, которые у нас будут. nous mettons la base des prochaines 5 ans qui vont arriver. Мы имели здоровое пищу, здоровое понимание о том, что есть церковь. Pour que nous ayons la bonne connaissance, qu'est-ce que c'est l'Église. Amen. Amen. Итак, церковь строится на камне, на Иисусе Христе. L'Église se bâtit sur le rocher, sur la pierre qui est Jésus-Christ. Об этом Павел, который имел мощнейшее откровение, чем все остальные апостолы, он об этом много говорил. Cela, l'apôtre Paul, qui a eu une révélation qui dépassait toutes les révélations, l'a déclaré. Откровение о церкви. La révélation par rapport à l'Église. Это у апостола Павла, который нам открыл больше. C'est l'apôtre Paul qui nous a ouvert. И третье, я Et сказал, troisième révélation, il dit, врата ада не одолеют le церковь. port de séjour des morts ne prévaudra pas contre elle. 12 человек. 12 personnes. Мы видим Деяния апостолов, 120. Nous И voyons les actes дальше, d'apôtres, и дальше, 120 и 000 дальше, personnes, и et дальше. plus. Церковь не умрет. L'Église ne mourra jamais. Аминь. Amen. Это то, что сказал Иисус. Ce que Jésus a déclaré, Я создам мою церковь, je bâtirai mon Église и она не разрушится. et elle ne sera jamais détruite. Она не разрушится. Elle ne sera jamais détruite. Она не Elle ne разрушится. sera jamais détruite. Если ты и я, Si toi et moi, мы имеем эти 3 откровения, уже мы имеем это правильное понимание, nous avons la meilleure connaissance et ces 3 révélations, тогда мы можем пойти к более твердым откровениям. dans ce cas, nous pouvons aller dans des révélations qui sont Там beaucoup plus написано profondes. дальше. Là-bas, c'est écrit un peu plus tard. Тогда Иисус начал им открывать о том, что он должен умереть и пострадать. Et le Seigneur commençait à leur ouvrir comment il va mourir, comment il va souffrir. Не младенцам Бог даст такое откровение о его страданиях. Ce n'est pas aux enfants que le Seigneur donnera la révélation par rapport à ses souffrances. Потому что для нас, как это так, страдающий Мессия, Comment непонятно. Messie va avoir du mal, il va souffrir. То, что евреи не поняли, откровение о страдающем Мессии, для них это было несовместимо. La révélation de la souffrance du Messie. Pour eux, Мессия c'est должен прийти к inconcevable. спасению, а как он страдает, это не так, быть не может. Ils savaient que le Messie devait venir comme le Sauveur. Lui, il ne peut pas souffrir. И там написано дальше, написано здесь. Et là-bas, c'est écrit un peu plus. Он говорит, и дам тебе ключи царства. Ту-ту-ту-ту. Тогда Иисус запретил ученикам своим, чтобы никому не сказывать, что Он есть Иисус Христос. Et il dit, je te donnerai les clés. Et Jésus a défendu à ses disciples de ne dire à personne qu'il était le Christ. И 21 стих. Et dans le verset Он 21, говорит, с того времени dès lors, Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим и много пострадать от старейшин и первосвященников и книжников и быть убитым и в 3-й день воскреснуть. et dès lors, Jésus commença à faire connaître à ses disciples qu'il fallait qu'il aille à Jérusalem, qu'il souffrit beaucoup de la part des anciens, des principaux sacrificateurs et des scribes, qu'il fut mis à mort et qu'il ressusciterait le 3e jour. Когда ты имеешь откровение, ты откровение, ты поешь правильное понимание, Et quand tu as ces 3 révélations, tu auras la bonne connaissance тогда ты можешь понимать, et tu peux comprendre что христиане иногда страдают. et que parfois les chrétiens souffrent.
Amen. Amen. Et en ce cas, tu ne peux pas dire quand tu souffres, mais où est le Seigneur? Où est le Seigneur? Et à part dès lors, Jésus commença à leur montrer des choses profondes. Et que j'irai, et que je vais souffrir, je vais même mourir. Ça, c'est vraiment des choses profondes. Quand les chrétiens ne comprennent pas, parfois c'est important de passer par les souffrances. Parce que derrière les souffrances, derrière la mort, il y a la résurrection. Amen. Amen. Quand tu regardes seulement sur la mort ou bien les souffrances, tu ne penses pas à la résurrection. Mais au-delà de la souffrance de la mort, il y a la résurrection. Amen. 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 Mettons-nous debout. Mettons-nous debout. Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Gloire à Dieu. И смотрите, церковь. Мы получили эти откровения с вами. Regardez l'église, nous avons reçu les révélations. Первое. La première révélation, Иисус глава церкви. Jésus est la tête de l'église. Никогда не забывай об этом. N'oublie jamais cela. Никогда. N'oublie jamais cela. Никогда не забывай об этом. N'oublie jamais cela. Иисус глава церкви. Jésus est la tête de Не l'église. человек. C'est pas une personne. Там, где поступки человека ведут к тому, что он становится как Бог, это неправильно. Là où les pas d'une personne font qu'il devient comme un Dieu, c'est pas bon. Вы должны быть внимательными. Vous devez être attentif. Второе. 2. Откровение La révélation о том, что Иисус, du fait que Jésus Сын Божий, est le Fils de Он Dieu. Мессия, Il est le Messie. Он Бог. Il est le Seigneur. Это тоже будьте внимательны. Et cela, soyez aussi attentifs. Раньше, Avant, даже свидетели Иеговы, même les témoins de Jéhovah, они раньше даже вообще, даже об Иисусе, ну, просто не считали его. avant, il ne parle même pas de Jésus, il le mettait de loin. Мало-помалу, Petit à petit, он уже Сын Божий. il est devenu petit à petit le Fils de Dieu. Они уже признали, что он Сын Божий. Maintenant, il commence à dire que c'est le Fils de Dieu. Но когда вы читаете их Библию, Mais quand nous lisons leur Bible, в начале было слово, au commencement était la parole. слово было у Бога, La parole était chez Dieu. и у нас написано, и слово было Бог. Et chez nous, c'est écrit la parole était Dieu. У них написано, и слово было как Бог. Et chez eux, c'est écrit que la parole était comme Dieu. Видите? Маленькое слово как меняет все. Vous voyez, un petit mot comme change tout. Как Бог или Бог. Comme Dieu ou Dieu. Поэтому будьте внимательны. Voilà pourquoi soyez très attentifs. Это учение от арианства, называют такое учение. Cet enseignement, on appelle ça l'enseignement Ariance. Это отец свидетелей Иеговы. C'est le père des témoins de Jéhovah. Ну, отец, имеется в виду, кто начал это движение. Ça veut dire que celui qui a commencé ce mouvement des témoins de Jéhovah. И третье, знай одно. Et troisième révélation, Что бы ты ни проходил, peu importe les situations par lesquelles tu passeras, что бы ты ни проходил, peu importe les situations sur Чтобы lesquelles я tu не passeras, проходил, que moi je что бы passerai, мы не que проходили, nous passerons, что бы вы не que проходили, vous passerez, врата ада, les portes du séjour des morts, они не одолеют церковь. il ne prévaudra jamais contre l'église. Но ты есть церковь. Mais toi, tu es l'église. Поэтому врата ада Voilà pourquoi les portes du séjour des morts никогда не смогут одолеть тебя. et qu'ils ne pourront jamais te prévaloir. Амен. Amen. Врата ада не одолеют тебя. Les portes du séjour des morts ne te prévaleront Прими jamais. это Prends cela и знай, et sache что даже Иисусу que même Jésus-Christ, пришлось пострадать. et quand il est venu, il a eu à souffrir. Он прошел Il страдания. est passé par les souffrances. Он не миновал страдания. Il n'a pas laissé les souffrances, il n'est pas passé Он à прошел côté. их. Il est passé Он au travers des умер, souffrances. Il est mort и он воскрес. et il est ressuscité. Ты будешь проходить страдания. Tu vas passer au travers des souffrances. Тебе будет трудно, Ça sera difficile pour toi, но не отрекайся. mais tu ne dois pas relâcher. Стой твердо. Reste dans ce que tu as appris. Стой твердо. Reste dans ce que tu as appris. Не сдавайся. Ne permets pas que cela te renverse. Храни веру, Conserve ta foi чтобы из спасаемых et que au travers de ceux qui sont sauvés, ты стал спасенным. que tu sois celui qui sera sauvé. Амен. Amen. Чтобы из
Спасаем мава, et que ce soit de ceux qui seront sauvés, ти стал спасенным. que tu sois sauvé. Амен. Amen. Сохрани веру. Et conserve ta foi. Аллилуйя. Garde ta foi. И мы Alléluia. будем молиться сейчас. Et nous allons prier maintenant. Поблагодарим Господа за это слово. Nous remercions le Seigneur pour cette parole. И также будем молиться за вечерю. Et nous allons également prier pour la table du Seigneur. Аллилуйя, Господь Бог, мы благодарим Тебя за это слово. Seigneur, nous te remercions pour cette parole. За Твое присутствие среди Nous нас. te remercions pour ta présence parmi nous. Ты Бог, и Ты Tu es здесь. le Seigneur, tu es ici. Спасибо, что Ты говоришь нам о Своей церкви. Merci parce que tu nous parles de ton Église. Ты даешь нам откровение о церкви Tu nous Твоей. donnes la révélation de ton Église. Чтобы мы оставались, Господи Боже, в здравом Que учении. nous soyons dans un enseignement qui est balancé. Чтобы, Боже, мы избегали ереси. Et que nous partons de loin de celui qui ne te glorifie pas, Seigneur. По милости Твоей, Господи Боже, Que par ta grâce, помоги нам. aide-nous. Помоги нам как служители. Aide-nous comme serviteurs. Чтобы вести Твою церковь, Que nous puissions amener ton Église, который Господь, qui le Seigneur est, который сам Бог que lui-même, Seigneur, приобрел ценою крови Сына. qu'il a eu par son sang. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Мы благословим Твое прекрасное имя. Nous bénissons ton Saint-Nom. Слава Твой народ на этом Je месте. bénis ton peuple dans cet endroit. Пусть это слово поможет нам Et que cette parole nous aide оставаться à rester христоцентричными. et rester concentrés sur le Christ. Ибо Ты наш Спаситель. Et c'est toi qui es notre sauveur. И Ты наша победа. Et c'est toi qui es notre victoire. И Ты наша жизнь. Et c'est toi notre vie. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Мы Seigneur. благословим Твое прекрасное Nous имя. bénissons ton Saint-Nom. Аллилуйя. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.